Здравствуйте, дорогие зрители! Я рад приветствовать вас на 4-м выпуске нашего проекта «Беседы у камина». С вами, как всегда, я, Данил Борисов, и сегодня у нас в гостях замечательный литературовед Екатерина Сергеевна Жак, старший преподаватель кафедры русской литературы, отечественной литературы Южного федерального университета. Здравствуйте. Добрый день. Я не столько литературовед, конечно, сколько преподаватель литературы. Я не исследователь, не ученый, как-то вот эта сторона не реализовалась, эти качества не реализовались во мне. Но 40 с лишним лет действительно я болтаю о литературе. В разных формах, у разных специальностей, но только этим и занимаюсь. Знаете, был когда-то анекдот такой, про то, как Чукча подступал в Литинститут. У него спрашивают, Толстого читал, не читал, Достоевского читал. Ну, были такие нетолерантные анекдоты тогда про Чукчу. Ну, понятно, что это условный Чукча. Когда там 5-го автора он не читал, он рассердился и говорит, Чукча не читатель, Чукча писатель. Вот и я тоже, понимаете, я не столько исследователь, сколько говоритель. Да. Ну, собственно, в ключе нашей сегодняшней темы это, наверное, даже и плюс, потому что сегодня мы говорим о том, какие проблемы встают перед литературным образованием сегодняшнего дня и о том, насколько вообще сложно образовывать наших филологов, невыносимо. Литературоведов. Невыносимо. Вот я пришла сюда после 4 часов лекции. Когда я пытаюсь задавать какие-то вопросы, у меня ощущение, вопросы по произведению, у меня ощущение, что мы говорим на разных языках. А откуда такое ощущение появляется? Откуда ощущение, что люди вопросов не понимают и отвечают мне какими-то заготовками, которые они достают, думаю, что прямо тут же смотрят в интернет, находят какую-то формулировку, какое-то предложение, которое, как им кажется, имеет отношение к моему вопросу, и эту заготовку выдают. Понимаете? А соответствует она тому, что есть в тексте, или нет, их абсолютно не волнует. Я думаю, что, знаете, тут, конечно, дело не только в изучении литературы, да? Это, конечно, проблемы более широкие, более общие, безусловно. Конечно, я размышляю о том, почему вдруг так трудно стало говорить о литературе. Ну вот не хочется, наверное, понимаете, без конца анекдоты рассказывать всякие, но не могу удержаться, чтобы не показать, что действительно это проблема общая. Это не анекдот, это реальность, но такая забавная реальность. Когда я в очередной раз начала вопить, что это вообще невозможно, что люди не знают каких-то элементарных вещей, они не читают, они не... Ну, тут надо, конечно, учить, что я имею дело с 1-м курсом. Наверное, к 4-му курсу мы какими-то общими усилиями или к магистратуре мы что-то, так сказать, делаем, да, с нашими студентами. Вообще хочется в это верить. Я не знаю, так это или нет, но такая вот надежда, понимаете, в глубине души у меня все-таки существует. А 1-й курс – это, конечно, очень тяжелая вещь. Ну, во-первых, потому что, так сказать, совершенно вообще ушло уже литературное образование, если в 11 классе 1 или 2 человека сдают литературу, понятно, что преподаватель не будет из кожи вон лезть, учитель, чтобы глубоко копать. Ему важно, чтобы они ЕГЭ по русскому языку сдали. А за оценки по литературе ему ни наград не будет, ни премий, ничего. И, конечно, работает он с материалом чудовищно тяжелым. Вот когда я в очередной раз вернусь к забавной ситуации, вопила дома, что это невыносимо уже, что это совершенно невозможно, мне внучка хихи-ха-ха говорит,
Бабушка, есть такой сайт Папского Римского католического университета в Риме. И там есть раздел «Говорят преподаватели». Бабушка, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Посмотри, пожалуйста. Ну, желание внуков закон. Открываем сайт, и что мы там видим? Я обычно говорю, вы знаете, за такие ответы мне хочется выбросить вас в окошко. Что я вижу там? Какой-то епископ или кардинал, обучающий, значит, будущих епископов или кардиналов, говорит, мне хочется отдать вас в руки Святой Инквизиции. Я не знаю, что лучше, выбросить в окошко или... И все в таком духе. Я говорю, мне страшно за будущее нашей филологии. А кардинал говорит, мне страшно за будущее матери нашей церкви. То есть это, конечно, общая проблема. А общая проблема людей, которые так или иначе связаны с изучением культуры или с преподаванием культуры, общая проблема заключается в двух, как мне кажется, особенностях нашей эпохи. Первое. В том, что совершенно отсутствует культурно-исторический фон. Он не накапливается в школе. Его просто нет. Понимаете, ну, конечно, мы занимаемся литературой, а не историей. Ну, я не знаю, есть люди, которые теорией литературы, а я занимаюсь историей литературы, да? Преподаю ее с момента ее возникновения. И мне без истории никуда. То есть невозможно. Поэтому если люди не знают каких-то фактов исторических, да, то мы о литературе говорить не можем совершенно. Ну, на полном серьезе да, пишут люди, это я уже подключаю свой опыт не только университетского преподавания, но и опыт проверки ЕГЭ. Мы же там встречаем поразительные вещи. Что, оказывается, мы во время Второй мировой войны сражались с американцами. Понимаете, и прочее. Ну, обычно, то есть это обычное дело. Знаете, нет исторического, и, я бы сказала, культурно-исторического фона. Контекста нет. Неоткуда черпать. Понимаете, а к чему это ведет? Это ведет, во-первых, к тому, что мы не можем вписать литературное произведение в какой-то контекст, если его нет. Ребенок даже прочтет произведение, но он же там ничегошеньки не поймет. Мы привыкли, знаете, вот у меня давно был такой образ, потом я как-то от него отошла, решила, что он, опять же, не очень деликатен, скажем так, да, но мне он очень нравится, и я его использую. Вот в XIX веке в деревне было такое понятие «жамки». Что это такое? Крестьянка, кормящая мать, уходила на весь день в поле. Ребенка оставляла в люльке. Он есть хотел. Да? И вот чтобы он не орал, она пожует хлебный мякиш, сложит его в тряпочку. И вот эти жамки ребенок как соску весь день, значит, оттуда вот какие-то что-то высасывает, бог весь что, там после того, как мать пожевала. Вот это жамки. Вот, к сожалению, у нас этот образ, знаете, касается и отсутствия фона, отсутствия контекста и способа познания литературы, вообще культуры. Если говорить об отсутствии контекста, да, так сказать, вот эти кусочки, вот что пожуют, что нам пожуют, то мы и глотаем. И, конечно, представления нет совершенно. Я не хочу сказать, что мы такие уж глубокие все. Конечно, нет. Тоже грешны. Что-то знаем, что-то не знаем.
какие-то пробелы у нас у всех, конечно же, есть. Ну, знаете, я вот такой пример приведу. Вот когда мы говорим про горе от ума, я в университете не говорю про горе от ума, но я в лицее преподавала, да, и, так сказать, ЕГЭшные работы я читаю. Когда мы говорим про горе от ума, мы, конечно, пытаемся объяснить фамилию Чацкий. И говорим, что в черновиках она писалась Чадский, что выводит нас, с одной стороны, версия такая более серьезная, на мысль о Чадаеве. Ну, а с другой стороны, есть и более фантастические трактовки. Да, вот он приехал, у него был чад надежд, этот чад надежд, значит, совершенно... Вы знаете, я вчера читала одну статью в последнем номере, вот, боюсь соврать, то ли «Знамени», то ли «Звезды». Там речь идет о том, как формировалась наша публичная библиотека, в будущем библиотека имени Ленина. И среди прочих, вдруг оказывается, там служил в этой библиотеке Тадеуш, или по другой версии Теодор, Чацкий, прямо с буквой «Ц». Умер он в 13 году, был очень просвещенный человек, образованный, в каком-то смысле противостоящий очень многим традициям российским, потому что он был чужак, да? Никогда этого не знали. Я не видела ни в одной работе о Грибоедове отсылки к этому неведомому Чацкому. А ведь, наверное, копнуть, и тут какие-то откроются другие смыслы, правда, в горе от ума. То есть мы тоже, конечно, не без греха. Но все-таки мы как-то ориентируемся на том огромном пространстве, которое, это я хвалю наше поколение, и следующее поколение, и противопоставляю себя, и следующее поколение нынешнему. Назовите как хотите их, X, Y, Z, миллениалы, или кто-то еще сейчас появилось новое какое-то название, я успела его уже забыть. Вот, поэтому, понимаете, они другие, конечно. Мне все говорят, ну что вы сердитесь, они другие. Да, они другие. Но они другие, они могут заниматься чем угодно. Но без вот этого культурного фона, не получается говорить о литературе. Ну что-то надо знать. Угу. А все-таки куда он пропал, этот самый бэкграунд? Что случилось? Задам извечный русский вопрос. Кто виноват? Кто виноват и что делать? Понятное дело, так сказать. Понимаете, мир изменился. Хорошо, поэт говорил, как мир меняется и как я сам меняюсь. Мир изменился. Чтение перестало быть самым главным нашим развлечением и отдушиной. Перестало быть. Столько, и даже, понимаете, я, конечно, ругаю студентов, но я понимаю, столько возможностей черпать информацию. Но вот тут вот еще одна важнейшая штука такая вот есть. Мы перестали сами переваривать информацию. Она к нам уже поступает, как жамки. Что делают студенты, если им надо найти какую-то информацию? Они разве к первоисточникам обращаются? Нет. Википедия, рефераты. То есть кто-то пожевал, и студент мне вот это вот жеванное, пережеванное представляет. Отчасти потому, что ему лень, отчасти потому, что он не уверен в том, что он сможет сам освоить материал. Потому что у нас, конечно, понимаете, еще и традиция такая вот у нас, не до конца, я бы сказала, уничтоженная советская традиция. Нет, наверное, применительно к зарубежной здесь все по-другому, наверное. Я говорю исключительно о русской литературе.
использовать штампы в трактовках произведений. Уж казалось бы, начиная с 70-х годов, может быть, даже с 60-х. Уж мы ломали это мы пахали, да, нет, так сказать, не. Но все ломали, потому что после 20-х годов, после там формалистов и так далее, уже как бы наступило темное время, когда использовались штампы. И потом очень трудно уже это сломать. Вот эти штампы, вот эти готовые трактовки, они проникают куда угодно. И студент, да не только, наверное, и школьник тоже, он боится. Ему кажется, что его, если он начнет думать сам, то он скажет что-то не то. И, кстати, он часто говорит действительно что-то не то, потому что фона-то нет, да? А штампы использовать легче. Ну вот, так, все, я теоретизирую, так, все болтаю невесть о чем. Когда студенты мне говорят так общими словами, я говорю, это называется бла-бла-бла. Вот я сейчас тоже сама, да, бла-бла-бла, так сказать, говорю. Ну вот сегодня разговор, сегодняшний, вот свеженький. Слово о полку Игореве. В чем особенности композиции заключаются? Простейший вопрос. Во всех учебниках обсуждается. Наличие там отступлений, да, пейзажных, на поверхности все. А вот тут вступление есть. Ну, да, вообще. Вступление – это композиционная особенность, действительно. Вот. И мало того, так сказать, вступление тут представляет собой традиционное для жанра слова, то есть проповеди, не для жанра воинской повести. Это слово о полку прежде всего воинская повесть, но там есть элементы других жанров, не для, а для жанра проповеди характерное размышление о творческой манере. И в этой связи упоминается там, естественно, баян. Предшественник, о баяне соловею старого времени, аще бы ты сей полки ущекотал, скача славию помысленную древу, да? То ты бы вот писал так-то и так-то. Кому не ржуется слоя, гремит славовки. А я, говорит автор, буду писать по-другому. Вопрос, скажите мне, пожалуйста, зачем автор во вступлении говорит о баяне? В каком отношении он противопоставляет себя, свою творческую манеру, творческой манере баяна? В каком отношении? Почему? Что говорят студенты? Причем 5 разных человек, несмотря на мои вопли, что это не так, повторяет одну и ту же мысль. Я вот сейчас думаю, я приеду домой и посмотрю, откуда они ее выкопали, ближайший источник какой, да? Они говорят, баян писал не про то, что было, а автор говорит, что он будет писать про то, что было на самом деле. Но дело в том, что древнерусская литература никогда не пишет про то, чего с точки зрения автора не было на самом деле. Она документальна, она исторична. Другое дело, что с нашей точки зрения, может быть, это вымысел, но автор абсолютно верит в то, что вот это было на самом деле. И Баян, конечно, писал о том, что было на самом деле. Только о чем он писал? Он писал о победах. Поэтому он восхвалял. Да? Гремит слава в Киеве. Да? Кому не ржуть за слово, гремит слава. Гремит она. Да? Он прославлял. Автор ведь сразу говорит. По былинам сего времени, а не по замышлению Баяна. Причем по былинам это не значит, что это было, а Баян что-то придумал. Это значит, что я буду писать по-другому. Я буду писать о том, что было здесь и сейчас, а здесь и сейчас было поражение. Поэтому как же я хвалу-то буду петь? Кому я буду петь хвалу? У меня материал другой. Это трудные повести, то есть печальные повести. У Баяна была радость, победа,
песня победная, да, а у меня вот такое. Значит, после 10 минут моих утверждений и криков, честно сказать, что да нет же, Баян тоже писал о том, что было на самом деле. Он не фантазировал, он победы не придумывал, правда, честное слово, это были победы русских войск, и он их прославляет. Вот через 10 минут один человек произнес здравые слова. Почему? Почему не были они сказаны раньше? Вот такой штамп. Значит, этот врет, а этот говорит правду. Но надо говорить, всегда нет такого противопоставления в средневековой литературе. Она всегда документальна. Мы скажем, да нет, мы же знаем, что такого не было. Вы знаете, что такое, а книжник думает, что это было на самом деле. Ну, это как в «Грозе», помните, да? Феклуша говорит, что там есть люди с пёсьими головами, где-то там. Она в этом убеждена. Мы знаем, что не бывает людей с пёсьими головами. Нет, даже святой есть один такой. Но это наше дело, верить в это или нет. У меня в этой связи всегда возникает связь с греческой и римской мифологией, потому что невозможно существование мифа без непреложной веры в миф того, кто его рассказывает. Конечно, безусловно. Нет, вообще, так сказать, да, я пишу о том, почему. Тут очень простая логика на самом деле, да. Мы можем учиться только на том, что было на самом деле. На выдумках всяких мы учить не можем, мы учиться не можем. Значит, вот это абсолютное непонимание своеобразия средневековой литературы. Вот литература другой эпохи, другая эпоха. Причем, должна вам сказать, что, конечно, я очень много говорю о своеобразии средневековой культуры и средневекового мышления. Но это не идет впрок. Не идет. Почему? Не знаю. Да, источники другие, да, читаем мало, да, выпали. Вообще какая-то, знаете, еще есть какие-то более, конечно, общие вещи. Закончилась эпоха предшествующая, закончилась. В 20 веке закончился какой-то большой, огромный период мировой культуры. Стали ценить другое, стали говорить о другом. Вот я понимаю, что это не про литературу, но я так вильну немножко в сторону. Я с этого лета собираю искаженные фразеологизмы. О чем говорит искажение фразеологизма? Любимый пример, да, постоянно уже ставший вообще едва ли не нормой. Он молчит, как рыба об лед. Да? Соединены два фразеологизма. Молчит, как рыба, и бьется, как рыба об лед в результате подледной рыбалки. Ушло понимание, ушла привычка вдумываться в слова и в нашей обычной речи, и в литературе. Мы перестали вдумываться в то, что мы говорим. Конечно, знаете, очень такая вот у нас, я не знаю, согласитесь вы со мной или нет, очень такая граница какая-то неявная между глупостью в понимании, то есть абсолютным непониманием произведения и интерпретацией. Вот где дозволенная граница интерпретации? Где она? Бог весть, да уж как только не трактовали все классические произведения. Да? Мы сейчас, опять я говорю, кто я такая? Нет, вот для меня, да, ушло понятие, характерное для формалистов и структуралистов,
которых я очень уважаю. Потому что они сделали, собственно, литературоведение наукой, как вы понимаете, да? Не вам мне это говорить, я думаю, что все филологи это очень хорошо знают. Но для нас сейчас ушло представление, что есть единственный верный анализ произведения. Потому что все элементы мы все-таки можем трактовать зачастую по-разному. То есть мы привносим элемент интерпретации. А где граница между допустимой интерпретацией и абсолютной глупостью? Вот где? Как это провести? И отсюда тоже, конечно, всякие казусы. Иногда говоришь, ой, как хорошо, какой интересный поворот, какая интересная интерпретация, да? Вдруг человек что-то нашел, какие-то элементы, на которые мы раньше не обращали, или совершенно по-другому осмыслил. Мы говорим, да, это интересно. А то, ой, да что это за чушь, да, ну, о чем вы говорите? Да разве можно так понимать этот текст? Потому что, и начинаешь думать, почему так нельзя, да? И начинаешь привлекать какие-то явления, ну, не знаю. Литература ушла из сферы внимания школьной, ушла. Ну, у меня были очень большие споры прошлым летом. Была какая-то тема, был какой-то отрывок. И вот, честно сказать, я не убеждена, что я была права. Я тогда покричала, но я не убеждена, что я была абсолютно права. И предлагалось, вопрос был такой, знаете, там вот на сопоставление в ЕГЭ есть вопросы, в каких еще произведениях русской литературы, там есть то-то, то-то и то-то, в каких еще поэтических произведениях. И дети приводили пример слова о полку Игоря. Это при том, что у нас книжной поэзии вплоть до XVII века не было. А почему дети так говорили? Потому что они в школе изучают это произведение в замечательном переводе Заболоцкого. Ну, понятно, что это переложение, что это поэтическое переложение, что текст Заболоцкого – это факт XX века. И вот с одной стороны, конечно, я понимаю, что заинтересовать детей оригинальным текстом с огромным количеством темных мест, которые исследователи не понимают, предлагают свои гипотезы. А, кстати, гипотезы-то тоже зависят от эпохи. Они тоже порождены эпохой. Я, знаете, приведу два примера. Один к моему предмету, так сказать, не имеет отношения, другой имеет прямое отношение. Вот Лука на дне. Ну, в сталинскую же эпоху говорили, что это ложный гуманизм, что нечего жалеть людей, нечего их утешать. А потом пришла оттепель 60-х, говорит, да нет, да он же их поддерживает, да? Да человеку уже нужна опора какая-то, да? Нужна помощь, другая эпоха. А теперь пример такой менее очевидный, но, как мне кажется, очень важный. Когда я начала заниматься в рамках программы учебной, да, древнерусской литературы, я тут, так сказать, опять же, как преподаватель прежде всего, появилась книжка, как одно время стало модно говорить, русскоязычного поэта Олжаса Сулейменова. По-моему, он жив до сих пор, во всяком случае, я не слышала о его смерти. Ну, казах, который в 60-е годы был в когорте вот этих молодых, талантливых поэтов. Он писал по-русски, но он, конечно, двуязычен. И он это подчеркивает. Он говорит, для меня одинаково родной язык
родные языки, и казахский, и русский. И он написал спорную книжку, но очень, с моей точки зрения, интересную. Называлась она «Аз и я». Ну, то есть я по-древнерусски, я по-роду, еще и Азия к тому же, да? Так сказать, это все складывалось. Он, конечно, был последователем Льва Николаевича Гумилева с его идеей, что на самом деле не было противостояния Орды и Руси, что это все преувеличено, что на самом деле со всеми степными народами жили совершенно в иных отношениях, чем это наша историография показывает. Не буду сейчас говорить, что я думаю про теорию Льва Николаевича. В 70-е годы мы все ей увлекались, потом казалось, что да нет, что-то тут вообще не совсем так. Но она противостояла официозу, официальной науке, и, конечно, мы с удовольствием внимали. Вот. Но, кроме того, Сулейменов трактует некоторые темные места в слове о полку Игореве. Как он утверждает, будучи носителем тюркского языка, конечно, тюркизмы в слове сразу же стали обнаруживаться. Это не открытие Сулейменова. Лингвисты давным-давно, так сказать, об этом говорят и пишут. Но он действительно какие-то новые вещи показал. Далеко не все очевидно, но интересно. Ну, например, там есть такое место, что Всеслав Полоцкий до кур дорыскивал тьму таракани. Что это за куры? Трактовали так. Он за ночь, то есть до первых петухов, из Киева добегал до Тьмутараканского княжества. Ну, там, где сейчас Тамань. Далековато вообще. Ну, гипербола, да? Ну, такой вот живчик был, да? Сел, побежал, и уже, что-то не уже Тьмутаракань. А Сулейменов говорит, да нет же. Дело в том, что слово «стена», слово немецкое, пришло к нам поздно. Так сказать, варваризм, да? Вот. А до этого как-то надо было называть стены. Использовали тюркское слово. Кура – это стена. То есть он до стен Тьмутаракани добегал. Вы знаете, был дикий скандал, когда появилась эта книга. И даже бесконечно уважаемые мной специалисты из сектора древнерусской литературы во главе с Дмитрием Сергеевичем Лихачевым, да? Они, это у меня, конечно, они бунтовали. Говорили, нет такого слова в древнерусских текстах. Нет и не может быть. Мне тогда порадовало, ну я вообще была, конечно, так сказать, кто я была, да, молодой выпускник. Вот, я читала все, да, что-то принимала, что-то не принимала. Мне тогда очень понравилось, обрадовало меня, что Федор Викторович Тумилевич, который читал древнерусский, в общем, фольклорист замечательный наш, да, знаток донского фольклора, он тогда вот древнерусскую читал в пединституте. Вот уж книжка во многом понравилась. Повторяю, очень много спорного. Но это было что-то такое вот свежее, вот неожиданное, вот другое. И сейчас вдруг я смотрю, кое-какие серьезные специалисты принимают некоторые трактовки Сулейменова. Мир изменился. Другая эпоха пришла, понимаете? Но проблема остается той же самой. Значит, вот я бы так наметила, вот 3 момента, собственно, о чем я говорила. Да? Я говорила, во-первых, о том, что, к сожалению, воспитание и образование наших школьников не создает культурный контекст, без которого трудно понимать литературные произведения. Второе, тоже касается только образования, да? Ну, или почти, может быть, чего-то еще. Что мы привыкли, не мы, они привыкли, не анализировать первоисточники, а
брать клише готовые, пережеванное кем-то. Кто-то так думает, и я это механически переношу на тот или другой текст. Но это, в принципе, проблема отсутствия привычки к аналитическому мышлению. Да. Внук у меня спросил: бабушка, как вы учились, когда не было интернета? Знаешь, мы книжки читали, источники читали, вот была такая привычка. Вот. Действительно, это, то есть в результате интернет дает жамки, дает вот эту уже кем-то пережеванный материал. А третье касается, я бы сказала, изучения литературы вообще. Тут уже безотносительно к нашим школьникам, да, студентам нашим. Где граница между возможностью допустимой интерпретации, возможной интерпретации и ерундой? Когда мы не говорим: да ну что? Да ну откуда вы это взяли? Да этого в тексте совершенно нет. Да покажите мне, где это в тексте. Покажите, нет этого в тексте. Понимаете? Совершенно фантастические какие-то. Да, понимаете, свобода, она еще и вот имеет такую оборотную сторону. Я волен говорить все, что мне в голову придет. Вот мне так, я так, знаете, как когда-то было модно так говорить, я так вижу. Все-таки должны быть доказательства. Хотя меня, знаете, тоже в последнее время очень, так сказать, куда-то уводит от анализа к литературной критике. Вот мне хочется поговорить о том, как я это вижу, как я это понимаю. Понимаете? А с другой стороны, где-то должны быть ограничения. Где они? То есть это такой, в общем, методологический вопрос. И я думаю, что вот сейчас литературоведение не готово пока ответить на этот вопрос. Вот оно на каком-то, как мне кажется, период. Но это взгляд со стороны, потому что, повторяю, я не исследователь, я не литературовед, я скорее преподаватель. Возвращаясь к теме виновных в нынешней ситуации, мы поговорили о... Ой, меньше всего я хочу говорить о виновных. Понимаете, меньше всего я хочу обвинять. И я виновата, и вы виноваты, и все мы виноваты. Моя вина, понимаете? Что, ну вот образование у нас такое, вот такая вот форма у нас. Ну, как мы найдем виновных? Кто виновен? Кто первый произнес слово ЕГЭ? Или кто первый придумал вот эти... Вы очень тонко угадали тему, которую я хотел поднять. Я хотел задать вопрос о ЕГЭ и о системе образования. О том... Я должна вам сказать, что я привыкла к ЕГЭ. И я увидела, когда сначала, конечно, в штыки все мы приняли. Но сейчас я вижу очень много хороших сторон. Все-таки, понимаете, субъективность преподавателей, которые беседуют, первый раз видят ребенка, никто субъективность не отменял. Конечно, были очень субъективные подчас оценки. Но с другой стороны, мне, конечно, не хватает беседы. Мне не хватает возможности понять, читал ребенок или нет. Это случайная ошибка, или он вообще не читал. Чаще всего не читал, честно вам скажу. Ощущение, что чаще всего не читали. С другой стороны, понимаете, как углублять образование? Нет сейчас потребности в литературном глубоком образовании. Кому оно нужно? В школе нет, в школе не нужно. Какие-то общие сведения. Невозможно обвинять учителей, невозможно. Понимаете, потому что, да, все вместе, понимаете, все как-то сошлось. Сошлось и завязалось вот в такой тугой узел. И общий отказ от текстов печатных, исходных, от первоисточников. И малое количество часов на литературу. И отсутствие
но необходимость ее изучить. Понимаете? Все вместе. И, повторяю, и то, что закончилась эпоха. Все, они уже люди другой эпохи. Понимаете? Для них все то, что, знаете, вот мне очень нравится вот эта вот идея, что мы со всеми людьми связаны через 5 рукопожатий. Но это в пространстве, да? Назовите любого человека, я вам скажу, через какие 5 человек я с ним связан. С Гитлером, по-моему, через 4 рукопожатия. Сказать какие? Давайте, интересно. Юрий Андреевич Жданов, наш ректор. Я не была с ним вась-вась, конечно, да, но пару раз руку жала. Он с Молотовым, он был же членом ЦК до того, как Сталин умер, да, был его зятем, как известно, и членом ЦК. Вообще я ненавижу его отца и очень уважаю Юрия Андреевича, который создал фактически наш университет. Молотов, Риббентроп, Гитлер. Все. Ну, я это к чему говорю? Это, так сказать, вот в человечестве, но есть же еще история. И вот пока есть люди, которые лично мне рассказывали о событиях, там, не знаю, 1910 года, 19 года, да? Для меня это еще моя жизнь и моя эпоха. И даже там вот потом уже, да, так сказать, у этих людей, да, через, там, ну, для меня это мои бабушки и дедушки, да, и вот через этих людей, у них тоже, через их бабушек и дедушек, еще есть представление о XIX веке. Пока есть вот эта вот живая связь, человеческая. Вот когда она утрачивается, все уже там темно. Слишком много уже вот этих посредников, понимаете? Уже не видно. Не воспринимается как... Уже не воспринимается как жизнь. Понимаете, уже невозможно это себе представить, как это было. Когда мне бабушка говорит, что «а мне моя бабушка рассказывала», я еще это себе представляю. Потом все. Вот дед мой оптимистически писал, а жизнь моя, она вовек не кончится. Праправнука зову по имени и отчеству. Ну вот, а дальше праправнука, все. Понимаете? Все. Что с этим делать? Не знаю, какие-то и тут есть общие, повторяю, общие закономерности. Вот, и коль скоро кардиналы и епископы в Папском университете вопят про то же самое, значит, дело не только в том, что мы в чем-то виноваты, и ЕГЭ в чем-то виновата, и учителя в чем-то виноваты, и дети где-то что-то не... Видимо, есть какие-то общие закономерности. Не знаю, я не знаю, что с этим делать, понимаете? Я иногда плохо себя веду, перехожу на крик. Почему же вы не почитали? Это во всех учебниках есть, там. Ну, толку от этого же нет, да? Это чисто эмоциональная реакция. Не знаю, я не знаю. Ну, все-таки кто-то же берет и читает. Есть же, я надеюсь, такие люди? Есть. Редко, но есть. Так редко, как там жемчужинки где-то там. А что, у нас очень много людей хочет в аспирантуру по литературе. Вы, может, и хотите, Данила, а большинство зачем? А зачем? А что это даст? Потому что мы понимаем литературу. На самом деле, да, ну, разговор с гениями, да, и возможность, так сказать, что-то, ну так думать-то не хочется большинству. Думать не, я не знаю. Я не знаю. Проблем очень много, но как-то, наверное, все утрясется каким-то образом. Но как, когда,
Не знаю. Не хочется, чтобы что-то было утрачено окончательно. Какие-то, да, какая-то игра в бисер должна быть, так сказать, понимаете, вот какая-то такая вот передача каких-то приемов. Ну как, я не знаю. Ну и мне что же, я уже пенсионерка, я уже, так сказать, уже все заканчивается, понимаете, для меня. Могу только смотреть со стороны и размышлять. В прошлом нашем выпуске, когда мы беседовали с Андреем Сергеевичем Рослом, он высказал очень интересную, на мой взгляд, мысль о том, что литература как явление, несмотря на то, что успела утратить свои позиции с 20 века, сначала проигрывая телевидению, кино, потом телевидению, сейчас проигрывая интернету, она в конце концов никуда не ушла и даже в каком-то смысле отвоевала часть позиций и даже благодаря этому самому интернету. Ведь очень многие люди сейчас, может быть, не в целях исследования, а в целях личного досуга обращаются к литературе через аудиокниги, через книги на том же самом экране. Есть ли у литературного образования надежда на вот такой ренессанс? Знаете, я всегда говорю студентам, что университет – это резервация. Что был такой философ, методолог, который говорил, что мышление для человека – это танцы для лошадей. То есть лошадям танцевать вообще для жизни не нужно. Им надо уметь пахать, возить, там есть овес, да, и так далее. Но в цирке, в одном месте, лошади должны танцевать. Вот я думаю, что литература, да, изучение – это своего рода резервация. Мы же говорим сейчас не о чтении, а об изучении, насколько я понимаю, да, о понимании. Скажите, большие произведения читаются? Онлайн или в аудиокниге нет? Мало того, а я вам даже скажу, что вот я покупаю большой роман 800-страничный, неплохой роман. К середине я уже все поняла, мне уже дальше читать не очень хочется. Хотя написано очень хорошо. Нас уже приучают к чему-то другому. А уж внимательное чтение, изучение – это и вовсе удел тех, кто находится в резервации. Но мне, например, хорошо в резервации. Да? Дядя Вася Кочегаров не обязательно изучать литературу. Но те, кто изучает, мне хотелось бы, чтобы они все-таки имели контекст, представляли себе контекст. И не только пережеванное изучать. Да? Ну так хочется, это уже, знаете, так, мечты. Хочется верить. Сны, да, у человека, немолодого человека, вот я сейчас сегодня слышу, знаете, если вы старше 65, вообще нечего вам из дому выходить. Ну вот я к вам пришла, хотя я старше 65. Уже перевалила за этот рубеж. Вот хочется надеяться, хоть, ну что-то вот так вот всю жизнь. Но с другой стороны, какое счастье вообще говоря, да? Что всю жизнь мы занимались тем, что нам нравится. На этой позитивной ноте... Да, будем и дальше заниматься только тем, что нам нравится. Спасибо. Спасибо вам за этот разговор. Спасибо вам. Какой-то такой разговор бессистемный, эмоциональный. Вообще, вы знаете, я человек левополушарный, мне это не свойственно. А тут вдруг. Да. Ладно, окей, будем верить. От лица Донской государственной публичной библиотеки я бы хотел подарить вам. Спасибо большое. Спасибо большое. Я к Шаргунову, несмотря на его левые взгляды, отношусь хорошо. Он пишет неплохо. Да? Хотя, вы знаете, кто он, с какой он семьи? Нет. Не знаете? Он внук первой жены Фадеева.
Неплохо, неплохая, родословная, неплохая. Хотя я вот к вопросу о том, кто что знает, мне недавно, в общем, не глупый ребенок говорит. А вот вы говорили, что как он сказал, у Фадеева есть мысль о том, что цель оправдывает средства. Я даже не сразу поняла, про что. А это про роман Фадеева «Разгром». То есть имя Фадеева уже никому ничего не говорит. А ведь роман «Разгром» неплохой, между прочим. Написано это хорошо. И действительно там очень остро поставлена проблема цели средства. И оказывается, что Фадеев решает эту проблему не так, как вся русская классическая литература. Он считает, что цель оправдывает средства. Достоевский кричит, что нет, не оправдывает, да, и не может. А он кричит, что оправдывает. Ну вот Фадеев, понимаете? Теперь это для меня такой знак, символ отсутствия контекста. Да? Был какой-то Фадеев. О том, что был красавец Фадеев. И что он роман «Разгром» написал у нас в Ростове, на углу улиц Шаумяна и Халтуринского. Да, и там висит мемориальная доска. Я жила в этом доме недолго, правда, нужно. Вот, и смотрела каждый раз, проходя, смотрела на эту мемориальную доску. Был красавец, воевавший, партизанивший, да, поверивший Сталину, посадивший массу, разрешение спрашивали у него, какой секретарь посадить. Вот наш контекст, понимаете? И, конечно, тот же роман «Разгром», да, читает, и даже та же «Молодая гвардия» должна читаться в контексте эпохи. Потому что он написал первую редакцию, как известно, «Молодой гвардии». Очень неплохо. Ну, кое-кого там ложно обвинил, потому что пел с голоса матери Олега Кошевого, но это другой вопрос. Да? А ему дали по голове и сказали, а где руководящая роль партии? И читать же вторую редакцию невозможно, потому что там руководящая роль партии. Вот без контекста, вот как это все понять и воспринять, да? Вот как? Не знаю, я не знаю. Ну, в общем, мне страшно за будущее нашей филологии. Но будем надеяться, что все как-то восстановится. Да, спасибо, разболталась. Спасибо большое. Да. Спасибо вам большое за уделенное время. Увидимся с вами вновь в следующем выпуске беседы.